Доброго дня! Минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій. Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все, наші гості Агеєва Ірина Миколаївна, кандидат економічних наук, доцент, декан факультету менеджменту маркетингу і логістики. Доброго дня, яцик Андрій Андрійович, директор Одеського брокерського дому, викладач Одеської національної академії харчових технологій та. Мосеев Геннадий Сергеевич, голова правления міської страховой компании, выпускник ОНАХТ. Доброго дня. Итак, сразу первый вопрос, Ирина Николаевна. Каков секрет успеха вашего факультета? Ведь сегодня очень много студентов обучаются именно на вашем факультете. Секрет, наверное, в том, что мы предлагаем студентам очень широкую палитру тех специализаций, которые они могут выбрать при поступлении на ту или иную специальность. Например, у нас специальность менеджмент имеет несколько направлений или специализаций, таких как менеджмент предприятий пищевой перерабатывающей промышленности, менеджмент отельно-ресторанного бизнеса, логистика, менеджмент инвестиционной деятельности, то есть основные направления, которые сегодня наиболее востребованы на рынке труда. И учиться по этим направлениям очень интересно. Не секрет, что предприятия пищевой промышленности, в отличие от предприятий других отраслей, сегодня динамично развиваются, и именно для них нужны специалисты высококвалифицированные по управлению всеми сферами деятельности, начиная от производства, заканчивая финансами, маркетингом, кадрами и так далее. Поэтому, и еще потому, что мы находимся в рамках нашей пищевой академии, и подготовка практическая, как правило, проходит на пищевых предприятиях, ведущих пищевых предприятиях, то такая специализация сегодня достаточно востребована и актуальна. Такое направление, как логистика, сегодня является ну, можно так сказать, эксклюзивным, поскольку готовят таких специалистов немногие вузы. На юге Украины мы одни, можно так сказать, поскольку не любой вуз может заняться подготовкой таких специалистов. Логистика это новое молодое направление, которое в менеджменте, которое пришло к нам после маркетинга Запада и подразумевает организацию и планирование управления всеми видами потоков на предприятии или на других хозяйствующих субъектах, материальными, сопутствующими им информационными, трудовыми, финансовыми и другими. Таким образом, логисты находят оптимальные пути продвижения ресурсов по пути производственного процесса, вплоть до доведения их до потребителя. Кроме того, мы находимся в регионе, который как никогда способствует тому, чтобы эта специальность была востребована. Здесь сосредоточены большие транспортные узлы, железнодорожные, автомобильные порты морские, речные, международные транспортные коридоры, грузовые терминалы, крупные транспортные складские комплексы, большие торговые фирмы, которым тоже нужны специалисты по рациональной организации грузопотоков, материальных, информационных и прочих. И в связи с этим у нас организована кафедра маркетинга и логистики, которую возглавляет доктор наук, который защитил диссертацию именно по этому направлению. И подготовка ведется достаточно интересно и серьезно. Кроме того, подготовка по такому направлению, как менеджмент отельно-ресторанного бизнеса, тоже может себе позволить такую подготовку не любой вуз, а который имеет соответствующую материально-техническую базу. И именно то, что мы находимся в составе Одесской национальной академии пищевых технологий, где есть технологические кафедры, занимающиеся общественным питанием, занимающиеся, занимающиеся отельно-ресторанным бизнесом, позволяют менеджерам получить хорошие и прочные знания по тем объектам, на которых они будут работать. То есть по тому отельному, скажем так, делу, отельно-ресторанному делу, которым они могут заняться в дальнейшем. То есть, если э, задать вопрос специалисту по отельно-ресторанному делу, э, что предоставляют э, отели и рестораны, и э, если будет такой ответ, это ночлег и еда, то наш специалист ответит, э, нет, это атмосфера, уют, это нормальный сервис и хорошие занятия, которые могут предложить в рамках этих образований, скажем так. Вот направление маркетинга, насколько оно актуально сегодня? И я знаю, что у вас прошел недавно первый набор на нее. Как это состоялось? Но опять же, я повторюсь, что кафедра маркетинга и логистики у нас открыла в этом году подготовку по специальности, по направлению маркетинг. К этому шли давно, поскольку наши менеджеры, ну, маркетинг является такой важной частью менеджмента. Поэтому менеджеры уже до сегодняшнего дня, они готовили и дипломные проекты, и занимались научной работой в сфере маркетинга. И еще даже не открыв такую специальность, наши студенты занимали первые места во всеукраинских и международных конкурсах маркетинговых планов. Кстати, вот опять наши студенты сейчас едут на конкурс маркетинговых планов в Полтаву. Там все украинский конкурс проходит, они вышли в финал, и две наши студентки едут на финал доказывать, скажем так, свои знания и показывать, на что они способны. Поэтому маркетинг сегодня является неотъемлемой частью деятельности любого предприятия. Это основная, можно сказать, функция, не умаляя функции производственной, финансовой, кадровой, но э, маркетинг это то, с чего начинается любое предприятие и чем оно заканчивается. Нет ни одной фирмы, которая бы не осуществляла маркетинговые функции, потому что любая фирма реализует свои услуги, свою продукцию, но как? она реализует это большая проблема поэтому те кто это делает грамотно и квалифицированно те сегодня находятся на хороших позициях конкурентных и именно с этой целью необходима подготовка вот студентов по такому направлению и у нас для таких студентов тоже предлагается несколько э, программ подготовки, это и организация рекламной деятельности, мерчендайзинг, брендинг, пиар-технологии, э, интернет-маркетинг, то есть достаточно широкий спектр того, чем занимается маркетинг. Андрей Андреевич. Э -э -э. Чем на сегодняшний день занимается Одесский брокерский дом и какую деятельность он ведет на рынке Украины? Я извиняюсь, Олег, я перебью. Да, да. Вот еще одна специализация в рамках менеджмента – это организация инвестиционной деятельности, менеджмент да, инвестиционной да, да, деятельности. И вот насколько сегодня необходима и важна… Подготовка по этому направлению. Вот как раз предупреждает твой вопрос, я хотела mm -hmm. бы и передать слово Андрею Андреевичу. Ирина Николаевна раскрыла главный секрет этого вопроса, <как> Андрей Андреевич, вашим. Компания Одесский брокерский дом, компания с многолетней историей. Мы с 2000-х лет начинали свою деятельность, меняли название, но накапливали колоссальный опыт в сфере именно менеджмента и привлечения инвестиций. И сейчас, когда на факультете менеджмента логистики и маркетинга открывается такое направление, такое направление то мы, конечно, с гордостью хотели бы поделиться со студентами опытом, донести до них практическую сторону э, этой деятельности. Какую дисциплину вы преподаете в Академии? Э, я преподаю на сегодняшний день э, два предмета. Э, информационная системы в менеджменте и экономика, математические модели э, в управлении и в менеджменте. А вот э, те студенты, выпускники этого направления, имеют ли они дальнейшую перспективу э, работы в вашей компании? Да, безусловно. На сегодняшний день есть студенты, которые проходят практику в нашей компании. Уже один пятикурсник прошел, уже защитился, сдал экзамены. Есть даже такой опыт, как студенты третьего курса пытаются в нашей компании получить опыт после обучения в второй половине дня. Мы в первую очередь стараемся им дать возможность, возможность раскрыться, получить практическую часть, практические знания закрепить свои базовые начальные знания в вузе. Они, когда попадают в нашу компанию, попадают в новую среду, в среду рабочую, где могут получить Знания в сфере ценных бумаг, финансовых инструментов, реал-эстейт, коммерческая промышленная недвижимость, сырьевые направления. У нас многопрофильная компания. И на сегодняшний день есть новинка на рынке инвестирования Украины в силу того, что в Украине самый благоприятный зеленый тариф в мире. Благодаря тому, что энергоносители растут с колоссальной э, скоростью, э, обороты набирает альтернативная энергетика, э, начиная от э, биотоплива э, из водорослей, пеллетное производство, кончая строительством солнечных электростанций и ветроэлектростанций. Э, э, и студенты которые приходят к нам на практику, они имеют возможность взять какой-то конкретный проект и раскрыться, попробовать его прочувствовать и включить весь свой внутренний потенциал, там, творчество, креативность. Чем-то мы им поможем, подскажем, то есть, фактически студенты, после того, как получают теоретические знания, сидя на лекциях, на лабораторных, занятиях, на лабораторных занятиях, они приходят к вам в компанию и продолжают свой путь в решении непосредственно конкретных задач, насколько я понял? Безусловно. Мы стараемся им дать конкретную задачу, конкретный проект, чтобы они его, чтобы они ним прониклись, прочувствовали, чтобы э, они понимали каждую букву бизнес-плана, чтобы чтобы они могли донести до инвестора э, свои мысли. Дело в том, что инвесторов найти не проблема. В настоящий момент э, Проблема ⁇ достучаться до инвестора и Убедите. убедить его, что это направление действительно интересно, что оно прибыльно, что оно полезно обществу. И это задача менеджера. Это непростая задача. Менеджер ⁇ это одна из самых высокооплачиваемых э, профессий в мире, если мы говорим о топ-менеджерах, аналитиках. Э, представителях высшего звена, которые могут взять проект от начала до конца инвестиционный и довести его э, до э, успешного а, финала реализации. Я хочу еще добавить, не только для студентов, Андрей Андреевич читает лекции, недавно у него была открытая лекция, на которую были приглашены все желающие э, со всех кафедр нашего института. Лекция была очень интересная на примерах не просто общих, а именно на примерах известных компаний Украины и даже Юга Одессы, Юга Украины и Одессы, а самой Одессы, было очень интересно слушать, потому что мы знали все это как бы снаружи, а нам открыли, как эти процессы происходят именно внутри, что происходит, почему те или иные компании сейчас находятся... в в том или ином состоянии было очень интересно. С презентацией, с конкретными доказательными расчетами, цифрами мы получили... И когда последующим... знаешь о том, как происходит течение событий, да, то можно спрогнозировать, что будет дальше. Это Безусловно. всегда полезно. Следующий вопрос для вас, Геннадий Сергеевич. Как сложилась так ваша судьба, что вы были студентом Одесской национальной академии пищевых технологий, и вот вы уже... Глава правления одесской э, страховой компании. Я извиняюсь, городской. Олег, не просто студент, а он был менеджер, студент специальности менеджмент организации. Вот расскажите, пожалуйста, как тот менеджер, который получает образование в пищевой академии, может стать главой? Ну, на самом деле все получилось как-то неожиданно, да, для меня. Я еще после четвертого курса пошел работать в городскую страховую компанию одновременно пытаясь совместить учебу на пятом курсе и работу в городской страховой компании. И вот начиная с самых низов, вот как-то вот уже 10 лет, постепенно по небольшим ступенькам поднимаясь, ну вот как-то видно, трудолюбием, может там каким-то правильным. Как это Да, правильным отношением к делу. Как-то вот так вот получилось. Страховая компания и выпускники факультета менеджмента. Насколько связаны эти направления бизнеса сегодня? Ну, честно говоря, вот участь на нашем факультете, да, в пищевой академии страхование у нас практически затронуто не было. У нас был один семестр, который, честно говоря, у меня даже вылетел из головы после того, когда столкнулся уже со страхованием. Но сама база, которую студенты получают участие вообще в высшем учебном заведении и непосредственно на нашем факультете, вот на основе этой базы уже гораздо легче научиться всему в страховании. И когда уже ты знаешь некий алгоритм, да, ты уже, соответственно, и тебе легче дается потом в работе это. Ну, я хочу сказать, что э, Гена немножечко здесь э, скромничает. Он был э, успешным студентом, он учился хорошо, поэтому э, я думаю, что когда он попал в ту среду, когда он понял, что она ему интересна и он может достичь там определенных успехов, у него была Достаточно хорошая база. То есть это он еще в студенческие годы. Ну, база что... была, я, конечно, отли... отличником не был, да, но, но вот... и троечником тоже. И троечником был тоже. сильным да. студентом. Важно иметь мотивацию уже во время обучения, да, для того, чтобы быть успешным человеком впоследствии. Безусловно. Я вообще считаю, что во время обучения уже можно там после второго, после третьего курса, уже пытаться где-то подрабатывать, где-то. Там на пол, там ставки, может быть, там на пару часов в день, но уже нужно приобретать, пробовать, себя. Да, пробовать себя, может, там в разных направлениях и даже вот участь там на одной специальности, может быть, ты параллельно там захватишь нечто смежное. Ваша компания предоставляет такую возможность? Конечно. Акатерина Никлана, что это за интересные журналы, если можно... Коротко? Ну вот, я хочу продолжить э, тему, которую Гена затронул, что студенты должны уже во время обучения заниматься еще чем-то для того, чтобы понять, чего они действительно хотят mm -hmm. и mm -hmm. на что они способны. Э, у нас студенты занимаются активно как общественной, так и научной деятельностью, и имеют возможность участвовать в конференции, и э, участвуют в них и в наших, и в Невузовских. И результаты свои могут опубликовать в журналах. У нас выпускаются два журнала на кафедре менеджмента и финансов. Это экономика пищевой промышленности. Угу. И э, второй журнал недавно у нас вышел, это прикладной менеджмент и инвестиции. Это международный журнал, который публикуется на трех языках, русском, украинском и английском. Э, приглашаются и печатают здесь ученые, уже пропечатанные из Италии, из э, Индии, из США, э, Польши и так далее. То есть э, достаточно активно занимаются. Научної діяльності наші студенти мають всі можливості, щоб реалізувати свої способності. Ну що ж, а наступного тижня ми разом з вами більш детально поговоримо про спеціальності факультету економіки бізнесу та контролю. 4 квітня ми вас е, чекаємо на ярмарку вакансій, а 7 квітня на е, запрошуємо до дня відкритих дверей. Сьогодні з вами були Геєва Ірина Миколаївна, кандидат економічних наук, доцент декан факультету менеджменту маркет. І логістики Яцик Андрій Андрійович, <кій> директор одеського брокерського дому. Мосеєв Геннадій Сергійович, голова правління міської страхової компанії, випускник Одеської національної академії харчових технологій, автор та ведучий Олег Романовський та програма. Обирайте професію зі смаком і міжовий проект Одеської національної академії харчових технологій. І пам'ятайте, що нахт це кращий інженерний традітрадиці освіти з 1902 року. Легкого вам тижня. До побачення.